No. Quanta llarga Здесь существует проблема в том числе с памятника Ленину, депутаты должны проголосовать, из этого сделать условно праздник, собрать людей, подогнать спецтехнику, демонтировать, и как проголосуют депутаты, вынести куда-то за город, в какой-то музей, это наша позиция. А как вы их будете стимулировать, если они не захотят голосовать? Ну, будем тех депутатов, которые не захотят, будем с ними проводить беседы. Ну, пока, слава богу, вот у нас удавалось, и вопросы, если они стояли, допустим, последними по голосованию страна-агрессор ДНР, ДНР. Мы выносили его первым, как было в Добропу. Что, что Ленин? Вопрос по Ленину. Что-то мы прозевали интересно. Ну давайте, пойдем. Все, спасибо. Большое. Спасибо. Пожалуйста. Мы принимаем решение о демонтаже цивилизованном есть э, уже разработана дорожная карта. СУПС разработал. Э, есть источники финансирования, подтверждены. Они будут не бюджетные. Он будет на сохранение. Но я еще раз говорю, если будут дополнительные пожелания, определим другое место сохранения. Возможно база Рубс или что. А сейчас пока парк культуры и отдыха там под охрану он будет круглосуточно. И потом примем решение в дальнейшем третьем отдел культуры, отдел инвестиций, э, отдел образования, поручить подготовить всю документацию и выставить данный памятник на аукцион. Деньги полученные с продажи данного памятника. <правда> у меня сейчас только обращение более 4 тысяч жителей города Славянска. Здесь адреса, фамилии, подписи. Также у меня сейчас есть обращение к депутатам городского совета, руководителям микрорайонов, которые от лица жителей микрорайонов обращаются. Я могу его зачитать. Это микрорайоны Северный, Славкурод, Центр 2, Черевковка, Химик, ЖД2, Лиманы, Восточный, ЖУ3, Семеновка, Центр 1, ЖД1, Славтяжмаш, Артема Лесной, просьбе жителей комитета и микрорайонов обращается к депутатам Городского Совета о том, чтобы памятник Ленина оставался на площади революции и не приносился в другое место. Так как он не представляет политических символов, он для нас, он для нас наша молодость, наша память, наш друг. Возможно, и Е, чьей с молодостью, НКВД, и так далее. Но в Грутане не вс ⁇ Вся Людина Е, ты, кто начал процесс. Руйнації державності України. Це та людина, яка започаткувала перший голодомор в Україні 22-го року. Ви проголосуйте про його, перенесення. І це якраз той компроміс, про який ви тільки що казали. А якщо ви сьогодні не голосуєте таким чином, ви і ті, хто не проголосує, є провокаторами демонтажу, тому що ми його знесемо. Пам'ятник строївся ще в Этот памятник отливался в Киеве. Этот памятник был сделан по индивидуальному заказу города Славянска. Этого второго такого памятника в мире не существует. Я лично за свои собственные деньги буду участвовать, или вернее сделаю, 22. 22. Все, 22. Кто против? Против, поднимите. Поднимите. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Восемь против. Восемь. И ты? Восемь против. Восемь щедро. Щедро. Восемь. Тридцать. Кто воздержался? Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Решение не принято. Сколько протокол. 谢谢。